Так, у Лунтика операция прошла успешно. Как видите, она осталась без хвостика, но все будет у нее хорошо. Антибиотик будет делаться. Также на осмотре побывал слюнявчик. У него был микроабсцесс в нижней челюсти. Челюсть стала на место, и все будет у него хорошо. Также на осмотре побывал Боб. У него был абсцесс на левой щеке. Он сам скрылся, у него тоже будет все хорошо.